сегодня мы будем проводить очень важную подкормку высаженному на грядку 5 дней назад сладкому перцу. И в том числе будем подкармливать также баклажаны и капусту, цветную и белокочанную. Поэтому видео будет интересно в любом случае большинству огородников, кто выращивает указанные культуры. Друзья, как я уже сказал, 5 дней назад мы высадили вот эту рассаду. При высадке мы провели полив с раствором Радифарма. Для чего я это делал? Да для того, чтобы простимулировать быстрое развитие корневой системы в почве. Корневая система за 5 дней дала дружный старт. Я, конечно, не буду выкапывать сейчас, показывать, какое развитие получила корневая система. Но поверьте, изменения там произошли весьма существенные. Всего-навсего за 5 дней. Почва у нас теплая. Мы высадили в подходящее время для развития перца теплолюбивого. Почва теплая. Корень простимулировали, он пошел развиваться. И вот теперь, что нам нужно сделать в первой половине развития перца, это, конечно же, простимулировать наращивание листостеблевой массы. От того, насколько сейчас перец стартанет в развитии именно зеленой массы, и будем затем впоследствии собирать урожай. Так, продолжим. Я немножко заранее наготовил уже рабочий раствор. Это сугубо органическое удобрение, которое мы широко применяем, особенно на первой стадии развития растений. Да, возможно, не совсем приятное приготовление. Это, как вы догадались, наверняка курник. Куриный помет, перебродивший, который мы замачиваем. Я показывал видео раньше, как мы это правильно делаем, чтобы он имел максимальный эффект. Ведерко. Насыпаем ведро курника. Вот так вот. И засыпаем в нашу бочку. И сюда же заливаем 10 литров воды. И для активизации полезной микрофлоры мы добавляем в приготовляемый раствор 500 мл Байкала М. И все это тщательно перемешиваем. Летом, если будете приготовлять такой же раствор, то, возможно, раствор будет готов за 2 дня. И вот в первой половине развития растений, то есть весеннее развитие и в начале лета, когда большинству растений, которые я уже назвал, капустные, перцы, баклажаны, большинству этих растений необходимо наращивание зеленой массы. Вот именно курник, либо настой коровяка, то есть куриного навоза, как нельзя больше подходит для такой подкормки, потому что в них находится некоторое повышенное содержание азота. И плюс к азоту, вот этому повышенному, в этом удобрении еще находятся все необходимые макро- и микроэлементы для развития растений. То есть полное удобрение органического происхождения. И вот именно это, я думаю, наиболее будет подходящим и понятным для тех зрителей, которые предпочитают применять именно органические удобрения. Друзья, вот это чисто органическое удобрение, которым мы сейчас и проведем подкормку сладкого перца. Перед тем, как начинать, конечно же, промешиваем, потому что, органика, она имеет свойство оседать. Некоторые частички органические, они оседают. По пол-литра приготовленного раствора, вот такого он цвета, под корень каждого растения. Почва у нас слегка влажная. Перец вчера поливался, почва влажная, чуть-чуть глубже, если копнуть, видите. Так что по влажной почве проводим вот такой полив. И это настолько мощно даст толчок развитию листостеблевой массы, что урожай мы будем собирать действительно очень хороший. Причем без применения минеральных удобрений. Друзья, если у вас нет куриного помета, либо коровьего навоза, либо вы просто не хотите пачкаться и дышать этими запахами, то вполне можно применить какое-либо минеральное удобрение с повышенным содержанием азота. Неплохо подойдет аммиачная селитра, особенно если почва у вас еще прохладная. Вот аммиачная селитра, 20 грамм на 10 литров воды, по пол-литра под корень. Прекрасно сработает. Если почва теплая, погода хорошая уже, можно использовать 20 грамм на 10 литров мочевины, она же карбамид. То же самое по пол-литра под каждый корешок.
азотные удобрения, которые поспособствуют быстрому нарастанию листостеблевой массы. Но это с учетом того, что вы уже раньше немножко простимулировали каким-либо укореняющим средством развитие корня. Но согласитесь, все-таки вот чисто азотное удобрение не так будет эффективно действовать, как удобрение с повышенным азотом, но которое также содержит в себе фосфор, калий и микроэлементы. Поэтому если есть полное удобрение какое-то у вас с повышенным содержанием азота, то лучше проведите им, а не чисто азотным удобрением. Вот, собственно, все, что хотел рассказать в этом видео. Сейчас нарастим кустик. И затем посмотрим через некоторое время, как подействовала подкормка. И я расскажу, что делать дальше для того, чтобы получить красивый и полезный перец. На этом видео закончу. Желаю вам высоких урожаев, крепкого здоровья и всего доброго. До свидания.